Assalomu alaykum, hurmatli qush ishqibozlari, kanalimizning muhtaram foydalanuvchilari. Здравствуйте, уважаемые любители птиц, дорогие пользователи нашего канала. Qush derazamizning u tomonida, ya'ni o'zi tug'ilib o'sgan tabiiy muhitida yashar ekan, u o'zi istagan paytda, istagan shoxidan, istagan daraxtning butog'iga qo'nib o'tishi. Istalgan yaproq ostidan o'zi xohlagan hasharotini terishi, vaqti kelganda pishib turgan mevani biror bir shoxchadan uzib yeyishi mumkin. Buning natijasida u tabiatda unga ato etilgan Garchandki unchalik uzoq davom etmasa-da, hayotni to'laqonlik yashab o'tadi. Lekin derazaning bu tomoni, ya'ni bizning huzurimizga kelgach, vaziyatlar keskin o'zgaradi. Birinchidan, u insonlar bilan juda yaqin muloqotga kirishga majbur bo'ladi. Ya'ni oradagi masofa keskin qisqaradi. Insonlar bilan kontakt yuzaga keladi. Juda zich kontakt. Ikkinchidan, ozuqaviy ratsionning keskin o'zgarishi. Aytib o'tganimizdek, tabiatda u o'zi istagan mevalarni, o'zi xohlagan hasharotlarni terib yotgan bo'lsa, uy sharoitida buning imkoniyati yo'qroq. Bo'lsa-da, bu imkoniyat balki o'sha oddiy kepak qurti va zofobus bilan cheklanar. Xo'sh, shunday vaziyatda qanday yo'l tutmoq kerak? Bir necha 100 yillikdan buyon qurtxo'r hasharotxo'r qushlarni uy sharoitida parvarishlaydigan qush ishqibozlari uy sharoitida ularni boqish, parvarishlash uchun yumshoq ozuqani ularga tavsiya etadilar. Yumshoq ozuqa nima degani? U qanday ingredientlar yordamida tayyorlanadi va qanday saqlanadi? Talablarga muvofiq shaxsan o'zim uy sharoitida hasharotxo'r qushlarimga tavsiya etadigan shu yumshoq ozuqa, ya'ni bulbul ozuqasining tayyorlanish retsepti, uning ingredientlari va uni qanday saqlash mumkinligi haqida baholi qudrat hikoya qilmoqchiman. Дорогие друзья, пока птичка порхает вольно за нашим окном, то есть где она родилась, выросла и поет, она может в любой момент перепорхнуть в любую веточку, где-то найти насекомых, а где-то попробовать любимых фруктов. Но когда она попадает к нам домой, то есть она оказывается в наших домашних условиях, все кардинально меняется. Во-первых, птица стрессует. Во-вторых, кормовой рацион меняется. Меняется он резко. В природных условиях она могла найти своих насекомых, да? Ну, если не считать резкие погодные условия, то есть резкое похолодание или наоборот, резкую жару, то она все время находит свой корм и живо, здорово, нормально поет в нужное для нее время. А сейчас ситуация меняется. Во-первых, эта стрессовая ситуация связана с близким контактом. То есть птица в домашних условиях контактирует с людьми. Расстояние меняется. То есть контакт очень-очень близкий. Во-вторых, кормовой рацион меняется. В домашних условиях, в любом случае, насекомоядных птиц мы не можем 100% обеспечить живыми кормами. Так как тогда быть? Несколько столетий уже любители певчих птиц изобрели мягкий корм, то есть соловьиный корм. И каждый любитель этот корм готовит по-разному, соответственно, исходя из своих возможностей. По вашим просьбам, сегодня я хочу рассказать о соловьином корме, который сам изготавливаю в домашних условиях и кормлю своих насекомоядных птиц. О всех ингредиентах, о процессе изготовления и как его хранить. Об этом я сегодня постараюсь вам рассказать. Бугун ана шу долзарб мавзу хақда сізге ойдын малуматларны берішке харакет қылыман. Мен көпінше юмшоқ азуқаны тайорлайатканымды yog'sizroq mol go'shtidan foydalanishga harakat qilaman. Endi baribir yog'i bo'ladi ustida, alohida yog'larini olib tashlaymiz, qirqib imkon qadar faqat quruq go'shtni o'zini qoldiramiz. Bu gal 1 kilo 200 gram atrofida bu mol yuragi. Сегодня здесь на столе килограмм 200, наверное, говяжье сердце. Каждый кусок, ну, приблизительно размером как спичечный коробок. Может, чуть меньше. To'g'ralgan har bir bo'lak taxminan gugurt qutisidan sal kichikroq hajmda.
To'g'ralgan mol go'shtini va tuxumni qaynatishga qo'yaman. Ya'ni alohida tog'arachada mol go'shti qaynaydi. Ozgina tuz ham qo'shib yuboraman. Taxminan 30 daqiqacha qaynasa yetarli. Darvoqa, birinchi qaynab chiqqandan so'ng birinchi suvni to'kib tashlayman, chunki ustida ko'piklari bo'ladi. Keyin yana qayta toza suv solaman. Ana shu ikkinchi solgan suvim davomida 30 daqiqa qaynaydi. Tuxum ham qaynab chiqqandan so'ng o'rta olovda taxminan 20 daqiqa qaynaydi. Значит, мясо и яйца варятся отдельно. Первую порцию воды, где находится мясо, выливаю, так как там есть пенка, а потом заливаю свежую порцию воды и варится еще минут 30. А куриные яйца после закипения кипят еще минуты 20. Go'sht va tuxum qaynab turgan bir paytda e'tiborimizni mevalarga qaratamiz. Mevalarni to'g'ray boshlayman. Qaysilarindir qirg'ichdan o'tkazaman. Mana qovoq ham bor, qizil lavlagi ham bor, olma, bulg'or qalampiri, qizil va yashili. Keyin mana nok bor, aniqrog'i bu behi va nokning chatishmasi. Вот эти ингредиенты, которые вы сейчас видите, на экране, значит, добавляю туда болгарский перец, свекла красная, морковь есть и гибрид айвы с грушей, которую вы видели на экране. Кубики режу аккуратно, а некоторые овощи пропускаю через терку. Красную свеклу и морковь. Кыргыч аркалы кызыл сабзы лавлагины. Шуниндей ковакны хам уткезаман, да, кстати, тыкву тоже. Почему остальные ингредиенты не через терку? Так мы сохраним больше сочности в каждом кубике. И мягкий корм не будет слишком липким. To'g'ralganning foydasi shundaki, agarda qirg'ichdan chiqarsak, qolgan mevalarni ham yumshoq ozuqamiz juda ham yopishqoq ko'rinish hosil etadi. Bizga esa namligi me'yordagi sochiluvchan massa kerak. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, meva va sabzavotlar uchun alohida idish olganmiz. To'g'ralgan mevalarni solaman. Вот через терку пропущенные и отжатые овощи добавляем к фруктам. Mana meva-sabzavotli salatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi unga quritilgan tut va makkajo'xori unini qo'shamiz. Bu ingredientlar ham juda foydali. Foydali jihatidan tashqari, u yumshoq ozuqamizning ortiqcha namini ham o'ziga tortib shimib oladi. Buning natijasida yumshoq ozuqamiz yanada sochiluvchanroq bo'ladi. Фруктово-овощной салатик добавляем сушеные плоды белого тутовника и кукурузную муку. Кстати, белый тутовник очень полезен для людей и для птиц тоже. Энди эса гушт майдалаги чоркали пишкен мол гушты ва тоук тухумларны откезамыз. Говяжье сердце и куриные яйца пропускаю через мясорубку. Это белковая часть мягкого корма. Мол юраги хамда tuxum oqsilga boy mahsulotlardir. Ular qushchalarning organizmiga juda zarurat. Endi alohida kattaroq idish olishimga to'g'ri keldi, chunki massa juda ko'p. Man pishiradigan qosqon tagidagi suv qaynaydigan qismi bu juda katta, bir necha kilo masalliq sig'adigan. Mana shu haligi mevali salatimizni shu idishga joyladim va uni ichiga tuxum va go'shtni ham aralashtirmoqdaman. Ya'ni bu eng oxirgi bosqichlari. Beru посуду больше размером, это от мантышницы, нижняя часть, где кипит
выпить вода, сюда где-то 4-5 килограмм емкости запросто вмещается. И вот эти все ингредиенты и фруктовый овощной салат, и плюс яйцо и говяжье сердце, это все вместе, в одну кучу. Аккуратно мешаем это все, приблизительно похоже как плов, да? Ошне сузаёткендеги холетки ухшаш питады. Мене шундай сочилючан болиш керек масса. Вот вы видите, как рассыпчатый он. Как бы тест, мини-тест, да? Берем в ладошек и бросаем. И он должен вот рассыпаться. Но пока это не готово. Пока сухие ингредиенты не впитали в себя всю влагу мягкого корма. Халы бу чалы, чунки юмшак азуқа таркибидаги ортықча намликни халы хурук масалликлар узиге яхши шимиб тортиб олмаган. Ана энди худди шу масалликни биз соуткичга жойлаймиз. Соуткичда бир кеча қолдирилади. Одну ночь мы оставляем этот весь ингредиент в холодильнике. Не в морозильнике, а в холодильнике. На следующее утро берем, обратно мешаем. Вот как вы сейчас видите, это уже следующее утро. Кейнги тонда, иртасиге, мана аралаштырамыз. Масаллық көрініп тұрпты, янеям сочилучан холадке келген. Как вы видите, мягкий корм на следующее утро становится еще больше рассыпчатым. Именно этот эффект и нам нужен, то есть там нет лишней влаги. А когда лишней влаги много, он может закисать в кормушке у птицы. Yumshoq ozuqaning ortiqcha namligi uni qush xo'ragida ochib qolishiga imkon yaratishi mumkin. Shu bois bu ozuqaning yopishqoqligi emas, aksincha sochiluvchanligi juda muhimdir. Tayyor bo'lgan ozuqani kerakli konteyner yoki biror bir boshqa idishga joylab, ya'ni o'zimizga qulay shaklda muzlatkichda ma'lum bir muddat bemalol saqlashimiz mumkin. Ya'ni bir oy, bir oydan ziyodaroq saqlanishi mumkin. Misol uchun mening uyimdagi sovutkich muzxonasi -17 da, oddiy kamerasida esa +2. Ana shu -17 darajada men shu tayyorlangan mahsulotni bir oydan ziyodroq bemalol saqlay olaman. Ya'ni bir kunlik qushlarni porsiyasi bo'lib olinadi, qolgan asosiy massa yana muzlatkichda saqlanaveradi. Данный мягкий корм в морозильной камере можно хранить довольно долгое время. Я его обычно храню больше месяца. То есть один раз приготовил, и эта заготовка мне хватает на месяц, на полтора. И еще нужно учитывать, необходимо размораживать только нужную порцию мягкого корма. А остальная, основная часть соловьиного корма должна храниться в морозильной камере. Всем нашим птичкам приятного аппетита! Кушчаларымызге йоқымли иштаха! Muhtaram do'stlar, mana imkon qadar uy sharoitida hasharotxo'r qushchalarimizga tavsiya qilishimiz mumkin bo'lgan yumshoq ozuqa haqida hikoya qilishga harakat qildim. Bu o'zimni shaxsiy uy sharoitida tayyorlaydigan ozuqam. Kimdir buni yanada boyitishi mumkin, kimdir yanada soddaroq bo'lishi mumkin. Eng keragi qushchalarimiz uy sharoitida chiroyli sayrashlari va o'zlarini yaxshi his etishlari. Shu qaysidir ma'noda ularga yaxshi parvarish берёткенмизнинг кўрсатгичидир. Дорогие друзья, по мере своих возможностей я ознакомил вас с мягким кормом, который готовлю в домашних условиях для моих пернатых друзей. Все могут это готовить по-разному. Кто-то менее ингредиенты добавляет, кто-то еще больше. Самое главное, чтобы наши птицы в домашних условиях чувствовали себя превосходно. И это они демонстрировали не только своим превосходным оперением, но и замечательной песней. Желаю вам всего наилучшего, вам крепкого здоровья, здоровья вашим птицам, чтобы они всегда радовали не только ваш взор, но и вашу душу своим замечательным пением. Кушчаларингиз нафақат қалбингизни, балки кўзларингизни ҳам ўзининг жозбадор, рангдор патлари билан севинтиришига астайдил тилакдошмиз. Желаю вам теплого, светлого настроения. До новых встреч. Кейнги лоайхаларда учрашгунча, омон болинг. Этиборингиз учун ташаккур.